на катки подождем. Для понимания, здесь проходят ремонтные работы без знаков. А гаишников нет 3 часа. И нет гаишников. Вызывали 112, говорили о том, что здесь создают аварийную ситуацию, что просто нет ни одного знака. Вот. Но до сих пор никто не приехал. Вот так вот у нас в стране и делают. Смотри новости.